Де вас це окрема думка на телеканалі Цівіа в цю програму у студії прямого ефіру? Ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаві. Наш гість сьогодні Сергій Висоцький запросили ми його того, що надзвичайно цікавий видався нам його матеріал. Політичний оглядач порталу Ліганет Вітаю вас на каналі ЦіАЙ Отже, ніч не ні довір'ям. І хто у цьому переліку Кличко, тягне Гнебок Яценюк. Нас, интересный ваш вариант сценария развития политических событий 2015 года. більш докладно хотела бы, чтобы мы Яке майбутнє будущее на нашу позиции? Ваша окрема думка сегодня пролунає и тут на тебя. Ну, мне кажется, что не очень хорошее будущее ждет, да. если они будут следовать, ну то есть стратегии, а скорее отсутствие стратегии, которую они следуют сейчас есть такая вот в аналитике понятие, называется саморазрушающийся прогноз. Вот если они ничего не изменят, если они не изменят своих подходов к работе с избирателями и к парламентской работе, конечно же, мне кажется, что Виктор Федорович у нас пойдет успешно на второй срок. И это будет не вопросом даже реального голосования, а вопросом контролированных выборов. Любой авторитарный режим, как мы знаем, Із історії любых політологічних робот он склонен вибори контролювати не обязательно фальсифікаціями приміну какими та -то mm -hmm. більш тонкими методами. але чи не вперше за часів незалежної України в історії сучасної України у нас так багато э, лідерів серед опозиціонерів. Це напевне також заважає визначитися з опозицією. Ну почему? Ведь від недавнем в прошлом, буквально 10 лет назад, тоже было много оппозиционеров. Ну, по крайней мере, два оппозиционера. Ну, два. А мы зараз знаем <как> ну, четвертый за градом, И, и ну, подождите, смотрите, ну ведь да, сначала была Каневская там, четверка. Да? Потом были пленки Мельниченко, потом позиционеры Мороз и, и Марчук. Да, потом у нас наступила эра, когда Мороз э, немного ушел, выдвинулся, Луценко вперед. Наступила эра Ющенко и Тимошенко. Ну, мы сейчас вот поэтому... говорим про, про, да. про, про абсолютное лидерство. Да. Вот кто, есть ли вы лидер в оппозиции? Нет, конечно же, нет. Если формально считать, э, ну, я не, не буду понимаете, сейчас говорить, что лидер тот или тот, угу. друг расстроятся остальные лидеры. Uh -huh. Но есть электоральные показатели. Uh -huh. да, конечно же, они сейчас выше у Батьковщины и у кандидата Батьковщины на президентство это Арсений Яценюк. Просто вследствие того, что у него uh, над ним есть Тимошенко, который делегирует ему часть своего электорального ядра. Есть традиционный электорат Батьковщины uh -huh. и он uh, голосует, конечно же, за тех людей, на которых укажет Юлия Владимировна. То есть, угу. в общем-то, электорально у него, э, кажется, более высокие перспективы. С другой угу. стороны, у Виталия Кличко, э, как мне кажется, я всегда писал об этом и даже им говорил, его команде, у него достаточно хороший потенциал э, из-за того, что он избираем на востоке Украины. Понимаете? Ну, вот вы кажете, да. что исход выборов 2015 будет решаться на востоке, а не на западной Украине. Да, да и там ресурсное преимущество власти огромно. Да. да. Восток всегда делал выбор. Mm -hmm. Восток Восточная Украина — это э, больше половины, это большая часть электората Но вы в 99-м году, когда выбирался Леонид Данилович Кучма, а тогда ставку как раз делали на Захид, потому что э, Запад был против коммунистов. Ну, не совсем так. С одной стороны, они делали э, ставку на Западную Украину. С другой стороны, все мы прекрасно понимали, что Петр Николаевич был техническим кандидатом. Вот. И... Э, Электорат коммунистов, да, ну и плюс тогда же на помощь Кучма пришел тот самый пресловутый донецкий клан, вот, который Кучма врастил, в том числе там в пику Днепропетровцам, и в том числе для того, чтобы проводить контролируемый процесс выборов на Восточной Украине. Понимаете, поэтому э -э он ставил не на Западную Украину. Он разыграл клад, карты так, чтобы управляемые голоса на Восточной Украине и на Донбассе, плюс, конечно же, естественный процесс протеста интеллигенции, население Центральной Украины и Западной Украины против Петра Николаевича, ну, сыграло ему на, само, да? Стосовно на победу. Стосовно останнього интервью Юлии Тимошенко для «Украинской да. правды», она наполягает на том, что не все кандидаты в депозиции брали участие в президентских перегонах? Чемая, мой сенс в этом решении? Ну, мне как-то, наверное, не по чину критиковать Юрию Владимировну, не соглашаться с ней. Поэтому я бы, скорее, поддержал здесь не ее, а Юрия Витальевича Луценко, так. который заявил, что нужен, конечно же, единый кандидат в первом туре, просто для того, чтобы... Понимаете, когда к первому туру... Отходят три кандидата от оппозиции, они конкурируют. Угу. В нашей политической реалии эта конкуренция не сводится не просто до каких-то позитивных программ, повесток, что вот мы там придем к власти и сделаем что-то лучше, а что-то вот лучше, чем конкуренты. Да, вот Кличко или санюк там лучше, чем. Кличко и да, с другой стороны. Это, как правило, ну, поскольку они все за все хорошее, да, выступают, так всегда было в украинской политике, мы там и за это, и за это, и за это, и сделаем и тем хорошо, и вам, и вам, и вам тоже, там, где вы там сидите, в какой области. А, игра идет на негативе, вы понимаете, они до 15-го года, Януковичу можно будет тогда вообще не вмешиваться в процесс, просто сидеть, Межегорье смотреть в окошко и любоваться там, по сводкам социологии, по новостям, как они друг друга минусуют. Есть такой термин в политехнологии. У вас не ну, да. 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 ну, нет, не только. Они сейчас помогают. Сейчас угу. банковая, в общем, минусует того же. Ну, Не только банковая, разные угу. группы там, внутри партии регионов и власти ставят на разных оппозиционеров, и там взаимно как-то их пытаются унизить, но тогда можно будет точно расслабиться и провести более-менее честные выборы, да, не вмешиваться в первый тур. Янукович со своим ядром, но ну, то, что у него было в первом туре больше 30%, скорее где-то между 35 и, и 40, это 100%. У человека ядро ну, хороших 25% это его ядро, плюс контролируемые выборы на Донбассе и так далее. Ну, вот, ну человек получит там свои 35, а ближайший к нему оппозиционер максимум 20-25. Ну все, а до второго тура остается 3 недели. Якщо ми припустимо, скажімо, що напередодні підписання е, угоди про асоційоване членство з ЄС у е, якийсь спосіб відомий хілише президенту Януковичу, звільнять Тимошенко. Чи зможе вона взяти участь у 2015 році? І яка популярність на сьогоднішній день чи не втрачає вона важливі впливу на аудиторію? Це Абсолютно мені непонятно. Я не хочу врать, говорить, что я знаю то, чего я не знаю. Потому что э, как себя будет вести президент Юлия Тимошенко mm -hmm. в случае, если ее отпустят, отпустят в Германию, она будет себя вести как э, сейчас, да, или она будет формировать некое правительство возгнания, или она будет себя вести как бы на да, mm -hmm. и договариваться внутри страны с кланами какими-то э, о своем возвращении. Как это было с Баназир, либо она будет вести себя как Аун Сан Суджи и рассчитывать на международную помощь и на международный авторитет в вопросе возвращения в электоральную какую-то формальную политику внутри своей страны. И это непонятно. Это зависит от того, будет ли у режима Януковича деньги и какие будут условия предоставления этих денег Украины. Да не будет ли к Тимошенко идти в пакете. Но с другой стороны, если она не проявит себя в той же Германии в каком-то новом, что ли, обновленном качестве. А вот, то будет ли на нее ставить Запад? Это тоже большой вопрос. Или попросят ее? Вот. Это, это переменная, неизвестная сейчас. Наверное, даже никому это неизвестно. И не ей, ни Януковичу, ни самому Западу. После 2015-го, если мы видим, что ситуация не изменится, и оппозиция все-таки проиграет, какая архировка подальших политических сил будет? М -м, сложный вопрос. Мы будем смотреть, как они проиграют, так. если они проиграют. Мы будем рассчитывать, что они выиграют, конечно. Многим бы здесь этого хотелось. Но очевидно, очевидно, если они смогут завоевать доверие людей вот, и не смогут вывести людей на улицу, потому что мы прекрасно понимаем, что, скорее всего, эти выборы будут контролированы. Да. Если они будут протекать формально политической плоскости, то Виктор Федорович победит. Если они победили формально в 2004 году, будучи при власти, и власть тогда у них была меньше, чем сейчас. Ну, почему они должны победить в 2015 году, если у них есть ресурсы, uh -huh. деньги uh -huh. и так далее? Поэтому. Будем смотреть. Очевидно, в 2015 году, если они будут вести себя как сейчас, они расчистят дорогу к 2017 году для каких-то новых оппозиционных проектов. Может быть, это будет неплохо. Так и сценарий мы ждали в Украине, в а ну, почему нет? Ну, если люди себя дискредитируют на протяжении 5 лет в парламенте и uh -huh. не могут договориться как в традициях Украины всегда это было, да, два украинца, три Гетмана не могут договориться между собой, чтобы победить Януковича. То есть это же какое то логическое противоречие. Они с одной стороны постулируют, что э, это преступный режим, который авторитарный, да, который там беззаконие, в беззаконный способ захватил власть, ну, и и так, и так до, до того, что и принимают их звичную вот. речь, да. А с другой стороны они как бы не могут, то есть они декларируют, что у них есть какая-то высшая цель. Морально, да, победить диктатуру Януковича. А с другой стороны, не могут ребята просто между собой как-то разрулить. То есть у нас какая цель? Стать президентом там, и всех показать какой-то крутой парень? Да? Или цель все-таки победить эту диктатуру, кровавый режим и так далее? Это же логическое противоречие просто на уровне их риторики и поведения. А я оно всем видно. Поэтому, конечно, они себя дискредитируют, и, конечно же, кто-то появится к 2017 году новый. А угу. вот кто это будет новый? Ну, я не знаю. Будет ли он управляться с Банковой, не с Банковой? Это будет какая-то партия нового типа? Посмотрим. А, ну е, в нас в студії був Сергій Головатий, який таку е, е, сміливу думку висловив стосовно того, що існує новий варіант конституції, яка вже таку яку написано на банковій, е, чи е, матиме влада зухвалість змінити конституцію? Знаці ані. безусловно, прорабатываются варианты, uh -huh. безусловно, конституция, в которой прописана парламентская форма или парламентско-президентская форма правления с выработкой президента в парламенте, с усилением роли премьер-министра, ну как это происходило в третьем году с Леонидом чем Кучмой это готовится. А Леонид Данилович так этого и не вот, сделал. Леонид Данилович этого не сделал. И мне кажется, что Виктор Федорович тоже это не сделает. Этот вопрос по Конституции, он опять же, он увязан скорее с внешней политикой, чем с внутренней. То есть формальная логика, банальная просто рассуждение. Если человек три года не всегда, как мы видим, в легитимный и в юридический какой-то бесспорный э, способ нарабатывает себе вот эту вот властные полномочия. Сначала отмена конституционной реформы Конституционным судом. С чего все началось в 2010 году? Мы все это прекрасно помним. Потом все эти там тушкования, развалы. И вот человек идет по модели усиления своей власти, посадка Тимошенко, своей личной власти. То есть он контролирует сейчас вот в кулаке этот пучок, какой-то нервный узел политики украинский держит. Вот три года это идет. Зачем ему на протяжении двух лет последующих демонтировать все это? Чтобы что? Чтобы проиграть или чтобы его парламент мог смести с должности? Нет, нет, он не такой. Я уверен в этом. Если будут какие-то внешние факторы, опять же, если это будет пакетное какое-то соглашение со Штатами, с Европой, это будет связано с деньгами с экономическим крахом в Украине, если он произойдет, чего мы не знаем 100%, тогда, возможно, там будут запущены какие-то рычаги вот такие компромиссные. Поэтому это запасной аэродром. Они его готовят, но если погода в порядке, то зачем садиться на запасной? Вот же главная полоса. Ну добре, хоча насправді, коли говориш з опозиціонерами, то в них інший варіант сценарію. Вони переконані в своїй перемозі, і, і, і тоді, і тоді, якою може бути доля сьогоднішньої влади, тому що те, що ми спостерігаємо, це і розкол в партії регіонів, ті заяви, які лунають, позбавлення мандатів своїх, це з діє воно... за принципом би своїх, й чужі Я з тим, що це розкол. Знаете, ну вот это очень громкое слово. Раскол это был, извините, в каком-то там шестом, седьмом, восьмом годах, когда фракция формально наша Украина, народная самоборона Виктора Андреевича Ющенко, и вот чуть ли не открытую в парламенте посылала по всем известной дороге, да, голосовала против его воли, mm -hmm. там, пошла на сепаратные переговоры с регионалами. Mm -hmm. Вот это я понимаю раскол. А это обычный политический менеджмент. То есть, знаете, они же мыслят... Эти люди, они выросли в такой суровой среде, рабочей, заводской. Они мыслят себе власть и управление страной, как управление ну, какой-то фабрикой. Понимаете? И в принципе, с одной стороны, их подход э, ну, не, не бесспорен просто потому, что страна предполагает некие идеалистические настройки. Ну, ты не будешь на фабрике рассуждать о там, патриотизме, о чем-то. Ну, это очень важно для государства. И важно уметь играть на этих струнах на струнах человеческой души, управляя страной. Но, с другой стороны, этот подход вот предметно, материально, он достаточно эффективен. Они рассматривают это как фабрику. И вот есть фабрика, есть там какие-то группы недовольных рабочих, есть там начальники цехов со своими претензиями, есть руководство, которое себя подсиживает. Есть вот директор завода, царь и бог, Виктор Федорович Янукович. И он всех этих ребят, значит, то тех успокоил, то тем что-то кинул, кто тому, извините, по морде дал, там, при всех, чтобы не зарывался. И это нормальный такой вот производственный менеджмент. Поэтому а в условиях, когда эта фабрика одна, вот есть город, да, одна фабрика, и больше работы нету. Но ну, кто туда уйдет? Да, они могут там недовольными быть, могут там выступать, могут фыркать в куларах Верховной Рады, рассказывать, как все так достало. Ну, пожалуйста, выходи из власти, выходи из фракции, выходи из парламента и иди ну, на базар, можешь торговать идти. Mm -hmm. ну? Якщо власть зараз сконцентрирована в руках Януковича, якщо він этот ресурс, то да, так? во фракции. Ну, дивіться, ваш матеріал присвячений, як ви про них кажете, мічені недовір'ям, та саме кличко тягнебукинюк. І вони публічні, вони як на долоні. Ми спостерігаємо за тим, як вони діють, як вони реагують на дії влади. А однак. За лаштунками самої влади, що відбувається, ми не знаємо, хоча там так само триває боротьба. Да? Через те, що, скажімо, один з впливовіших політиків стає найбільшим опозиціонером і залишає країну Валерій Хорошковський. Так? Тобто це також якась боротьба, про яку ми не дуже знаємо добре. Діє кілька груп інтересів. Так? І... Чи ця боротьба не може якось впливати, коли ви згадуєте про нового лідера, який може з'явитися? Тому що довгий час казали, що саме Кличко з Кличко буде розіграно варіант приємника, так званого. Тепер ми бачимо, що цього сценарія може не бути. Ну, знаєте, з однієї сторони потрібно розуміти, що весь політикум наш і опозиція, і власть. они находятся в постоянном взаимодействии с друг с другом. Mm -hmm. То есть, да, выходя на трибуну, происходят какие-то такие площадные обвинения, критика и так далее. Но по-настоящему взаимодействие проходит. Эти люди давно друг друга знают, у них большой опыт своей истории. Поэтому ну, кличко преемник. Ну, я, я в это не верю. Но ну, может быть и такой вариант. Почему? Ну, почему? Ну, потому что при нормальной, вернее, не при нормальной, а Опять же, саморазрушающийся прогноз. Если будет ситуация идти так, как сейчас, угу. вот, то зачем Виктору Федоровичу какой-то преемник, тем более на легитимном втором сроке? Вопрос преемника нужно рассматривать тогда после второго срока. Угу. А скорее всего, если это второй срок будет, он не будет сопровождаться какими-то тектоническими сдвигами в общественном сознании, в экономических процессах, то можно и на третий как-то пойти. Ну, вот Назарбаев там пошел, ничего угу. ж вроде. Понимаете? Ну зачем? Ну зачем? Он не умеет делиться. Виктор Федорович, не умеет делиться с чужими, не умеет делиться с людьми, которые, в которых он не уверен. Ви згадуєте про те, що у Януковича є досить стійке, лояльне електоральне ядро, так? а чи не втрачає він своїх симпатиків через те, що, як нам видається, змінено зовнішньополітичний курс? Якщо ми, якщо ми тепер плануємо підписання угоди про асоціацію з ЄС і наскільки це реально може погіршити стосунки з Росією, відтак чи не втратить? Виктор Федорович, тех симпатиков, которые всегда радовали за союз с Россией? Знаете, я вот совсем не согласен с точки зрения о том, что на ядро Виктора Федоровича Януковича, то есть на мужчину э, средних лет, где-то 45-50+, который живет на Донбассе, у которого среднее либо высшее образование, который, скорее всего, работает на производстве, вот, uh -huh. ему вообще очень сильно как это, <coughs> нужна эта Россия. Ну, другие вещи абсолютно нужны. Ну, социальная защищенность, прогнозируемая зарплата, там, тарифы невысокие. Поэтому если он и бьет по своему ядру и по своему электорату, то он бьет какими-то антисоциальными вещами, которые могут происходить. Ну, допустим, усиление контроля за выплатой коммунальных платежей и там, платежей за газ. Когда за долг в 6 гривен, это реальный случай, абсолютно могут там какой-то бабушке или дедушке приехать отрезать газ. А за долг в 600 гривен могут отключить свет в, в сельсовете да, или в райсовете, ну, в здании, в административном самом. Понимаете, вот это прежде всего по нему бьет. Потому что Понимаете, люди же, живущие на Донбассе, на востоке Украины, они не россияне. Если ты этнический россиянин, если ты себя соотносишь... Там, ну, обычно, когда мы говорим о пророссийски настроенных украинцах, либо о пророссийско настроенных ну, россиянах, которые угу. хотят вернуться, угу. интегрироваться, то здесь же пафос такой. Да, это русский язык, это там, язык Пушкина, это великая культура... Ну, простите меня, работяга с Донбасса обычный, он не знает наизусть Пушкина. Ему нужны абсолютно другие вещи. Uh -huh. И он не россиянин, он украинец. Просто он восточный украинец, который говорит на русском языке, вернее, на том ну, вот, диалекте каком-то русского языка, который там принят, который тоже не вполне русский язык. Это не Москва, это не Питер. Uh -huh. Поэтому, если он ударит по своему электорату, он ударит только вот из-под тяжка, путем повышения тарифов, если будут кредиты МВФ, и, не знаю, путем невыплаты зарплаты. Вот это может его подкосить. Uh -huh. а, Россия. Ну, добре, все ж таки повертаючись до опозиції і, і цього да. оптимістичного для них сценарію, якщо у разі такі перемоги, скажімо, кличка. Так? Кличко стає президентом, можливо, спікером прем'єром Яценюк у цьому розкладі, у цьому пасьянсі, де тоді місце для Тимошенко. Я думаю, що Юлія Владимировна буде з ними дуже плотно общаться по цьому поводу. Я не знаю. Она себе, конечно же, в главе государства. Це окрема думка була сьогодні в нашій програмі Сергій Висоцький, політичний оглядач порталу liga.net. Ну а як буде насправді? Поживемо, побачимо. Не так багато часу залишається. Ми запрошуємо в ефір студії канал TVI, в програма Окрема думка лише тих людей, думки, яких нам звичайно цікаві. Завтра усі ж призустрімо знову. На все добре. Було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь, але я його так і не поставила.